И вот мы забавнимся вот на этом сиде в этом лесу темном. И рядом с нами есть бледный лес. Кто вот этот сид я сам отыскал. Не, и нигде не нашел в интернете. Вот он. И этот бледный сид, он гигантский. Это идеальный сид Акасаки. На гигантский, хороший, бледный лес. Вот сам сид. Правда, он работает не на оригинальный Майнкрафт, он работает на приложение Crafting and Building. Всем спасибо за просмотр и всем пока-пока.